Так, здравствуйте. Вот Chevrolet Cruze 1.8. Хочу показать, вот как снимается двигатель отопителя на данном автомобиле. Я лично конкретных видео не нашел в ютубе, решил записать. Возникла такая проблема, что есть шуршание, такой неприятный звук, посвистывание, когда вентилятор работает на первой скорости. Вот, бардачок я уже снял. Держится он. Сейчас я вам покажу, как его снимать. Вот он сам бардачок. Вот на таких вот двух вещах он держится. Это фиксаторы. И вот сейчас я покажу, что это такое. Тут есть такие петельки снизу бардачка. Как бы бардачок сюда ставится и вот фиксируется вот такими вот скобами, штифтами. Вот, их нужно зажать с одной стороны. Вот так вот. Зажимаете и вытаскиваете. Так вот они тут стоят. И вытаскиваете. Здесь еще есть вот такой вот лифт. Вот он. Демпфер. Здесь точно такая же конструкция. Здесь такая вещь стоит. Зажимаете, вытаскиваете, и бардачок в принципе падает. Дальше. Здесь есть болты. Вот они. Вот. Раз, два. Сверху две штуки. И здесь у ног. Раз, два. Сейчас. Вот. Их тоже выкручивать надо. И надо снять вот эту вот накладку. Накладка находится, панель. Она справа от панели находится. Здесь просто защелки. Поддевайте отверткой и защелки отщелкиваете. Вот они, все защелки. Не сломайте, будьте аккуратны. Желательно прогреть салон. И отстегивайте вот сам контакт. Здесь ничего сложного нету. Контакт отщелкивается очень просто. Вот просто берете. Здесь есть язычок. Его нужно или отверткой, или чем-нибудь еще зажать здесь. Вот. Даже видно, вот он. Зажать и вытянуть. Так, пока что все. Одной рукой снимать неудобно. Дальше покажу процесс. Кстати, вот снимается эта накладка, чтобы снять вот этот вот болтик тоже. Он тоже держит вот саму накладку. Все, сейчас разберу, покажу дальше, что делать. Так, продолжаем видео. Болтики я снял. Там головкой на 7. Он такой вот. Сейчас я вам покажу. 7-й головкой снимаются эти болты. Прямо от руки. И все, в принципе. Ничего сложного нет. Как видите, я уже порог снял. Без этого никак. Порог здесь снимается очень легко. Отодвигаете вот эту вот резинку. Просто тянете ее за край, держите ее, вытягиваете. Она вытягивается оттуда без проблем. Так, вытаскиваете накладку порога, предварительно сняв эту резинку. И дальше просто аккуратненько вот эту вот вещь, накладку, потихонечку тянете, чтобы сорвать ее с клипс. Без энтузиазма аккуратненько тянете, чтобы ничего не сломать. Одной рукой делать, как я уже говорил, это все неудобно. Что с камерой, это беда прям. Тянете аккуратно со всех сторон, чтобы вытянуть его. Так, все, показываю после того, как это все сделал. Так, ничего не сломалось, все аккуратно вытащилось. Вот эти вот клипсы, их тут немало, вот тут, там, вот еще одна. Не забывайте о том, что когда дергать будете эту штуку, здесь стоит вот такой вот провод концевика и подсветки бардачка. Будьте осторожны, чтобы не вырвать его. После того, как уже вот в такому состоянии у вас эта накладка. Вот, сейчас вот покажу, как это все. Вот это вот все, это общая накладка. Просто берете эту колодку, зажимаете ее, и все. Она падает у вас. Все, вот он сам двигатель. Вот он. Дальше покажу, что с ним делать. Сам корпус, который я вам показал, вот шурупы снять, их снимать не надо. Там их 4 штуки. Снять вам нужно будет вот эти вот 3 винтика. Они вот здесь вот. Раз, два и 3. Вот. Снизу подлазите, сразу видно будет.
Так, здесь я вот сколько искал в интернете, вот и не нашел информации о том, какой головкой снимаются вот эти вот винтики. Тут головка нужна 5,5 миллиметров. Я не знал, что такая есть. Оказывается, есть такая вот головка 5,5 миллиметров. Пошел, купил такую головку, 15 рублей она стоит. Ну, все зависит от жадности продавца. Может и 100 рублей стоить, может и 15. Честно говоря, я купил за 70 рублей. Вот. Пятую головку купил я за 15, 5,5 купил за 70. Вот такой вот парадокс. Ну и снимайте вот эту вот фишку. Тут ничего сложного нету. Можно снять отсюда, конечно, но здесь вот хомут стоит. Зачем, в принципе, его снимать? Здесь стоит вот такая вот, как вам сказать, крючок. Ну, лучше всего снять отсюда. Он здесь на корпусе крепится и снимается без проблем этот провод. Вот. Снимайте провод, просто отжимая фиксатор. Снимайте вот 3 шурупика, винтика, 5,5 головка и все. Вентилятор можно вытаскивать. Внутри нее у меня была листва, я вот только снял, снять не успел, вот сам процесс. Тут бывает листва, когда фильтра нету. Здесь у меня было пару листиков, я их выкинул. И просто можете проверить вот свободный ход. У меня он, честно говоря, немножко так вот крутится. Неплохо, но и не особо и хорошо. Ну, в принципе, можно вот так вот его почистить, поставить обратно, но я его буду разбирать. Разбирать буду, вернее всего надо будет снять вот шурупики. Ну и сам двигатель уже снимать изнутри, разбирать. Уже покажу в разобранном состоянии. Пока что все. Вот и разобрал я, ну, можно сказать, двигатель, его щеточный узел. Я считаю, полностью двигатель разобрал. Вот есть вот такой вот износ. Коллектор. Сейчас. Плохо фокусируется камера у меня, как всегда. Вот такой вот износ есть. Полоски. Их я буду снимать наждачкой. Вытащить сам якорь я не могу, потому что с этой стороны его держат сами лопасти крыльчатка. Здесь, вернее всего, методом горячей посадки его посадили на сам шток двигателя, и вытащить его достаточно проблематично. Если большие усилия к самим лопастям приложить, можно их сломать. Можно сказать, можно идти за новым двигателем. И будьте внимательны, тут есть вот такие вот железки. Вот они. Вот здесь. Вон там вот еще есть. Ну, по кругу можете встретить их, они на разных местах. Это балансировка. Если потеряете их, или они соскочат с их места, вы их поставите в другое место, у вас будет вибрация при работе двигателя. Так что не забывайте о таком вот важном моменте. Сам двигатель разбирается очень легко, даже снимать я этого не стал. Здесь вообще все просто. Вот такая вот крышка тут на подшипнике скольжения. Вот она сверху вот так вот ложится. И сверху вот еще такая вот крышка. Снимайте шурупы, снимайте крышку. Снимайте крышку самого двигателя с подшипником. Дальше. Тут стоит вот такой вот щеточный узел в сборе с самими щетками. Вот так вот они здесь расположены. Ну, снимайте все вместе. Вот таким вот образом. Сейчас я вот покажу. Вот так вот снимаете это все. И считайте, все, двигатель разобран. Тут еще есть такая вот втулка. Втулку снимайте в первую очередь. Ну и все, двигатель у вас разобран. Надо всего лишь почистить вот сам якорь. Это и есть источник шумов. Вот. Из-за того, что там вот возникает такое вот трение между щетками, самим
ламелиями возникает вот шелест. Вот. После того, как почистите наждачкой выработку, тут уже ступенька такая значительная, не забудьте вот эти вот полоски, ну, то есть сам изолятор воздушный, иголкой чем-нибудь вот пройтись иголкой вот по этим местам, чтобы там не было кусков меди или чего-то еще, которое может замыкать контакты. Если там будет замыкание, двигатель будет работать с малой мощностью, щетки будут перегреваться, двигатель будет перегреваться, что сулит уже быстрым выходом из строя двигателя самого. Вот такие вот моменты. При сборке смажьте вот сам якорь, место, где она трется от подшипник скольжения. Почистите, как я уже говорил, сами ламелии наждачкой, очень мелкой, чтобы там было все гладко, зеркально. Если бы вообще в идеале можно сам якорь вытащить отсюда, у меня, к сожалению, так не получилось, зажать с той стороны, не с этой, в патрон от шуруповерта или же дрели, ну, крутить его и одновременно чистить вот это вот место мелкой наждачкой, потом отполировать какой-нибудь пастой, пастогоем или чем-нибудь, чтобы там было зеркало, можно было видеть свое отражение. Это было бы вообще идеально, но, к сожалению, у меня такой возможности сейчас нету. Буду делать уже на месте это все. Просто возьму наждачку, почищу и соберу все в обратной последовательности. Вот. Ну, деталей здесь немного, как вы видите. Вот. Можете наблюдать здесь вот такое вот напыление оранжевого, такого бордового цвета. Это износ самих щеток. Вот щетки стираются, от них пыль летит внутрь двигателя. Это тоже все надо будет отмыть. При установке двигателя не забудьте вот про эту штуку, которая здесь торчит. Она должна садиться на свое место. Это вентиляция самого двигателя, охлаждение. Это тоже играет важную роль. Ну и сборка двигателя делается в обратной последовательности. Будьте внимательны. Здесь вот есть вот такие вот шайбы. Их тут целый набор. Вот. Эти шайбы тоже ставьте в том порядке, в каком они были изначально. Не перепутайте ничто местами. Все смажьте, соберите двигатель, и вернее всего шумы у вас пропадут. Ну, после сборки я вам покажу процесс установки и что получилось. Ну, на этом пока что все. Итак, вот вентилятор я уже принес. Вот. Я его смазал, как вам уже показал. Теперь буду ставить на место. Вот так вот выглядит его посадочное место. Не знаю, видно или нет. Проверьте обязательно рукой. Вот здесь есть листки, всякий мусор. Если есть что-то, уберите обязательно. Будет шуметь. Ставится здесь все просто на шурупы. Вот, и думаю, видно его посадочное место. И там вот в глубине есть штекер. Вот, две фишки. Ставите на место фишки, и все, можно ехать.